На острове Хортица началась экспедиция по подъему старинных морских якорей. Всего поднять планируют более 30 якорей, но погодные условия вносят свои коррективы в строки. Тем не менее, пока работу ведут по графику. Видимость тяжелая, хотя бывает и хуже. Больше, значит, неприятностей доставляет течение. Течение сильное. Археологи народ суеверный, а потому сколько понадобится времени, чтобы поднять якоря времен русско-турецкой войны на берег, не прогнозируют. Тем не менее, еще до обеда десяток якорей уже был на суше. Увидеть их запорожцы смогут еще не скоро, ведь впереди процесс реставрации. Зато потом будет открыта для всеобщего обозрения экспозиция, где якоря расположат в том виде и последовательности, в которых они были на дне. Действительно, постоянно сильное течение. Мы приспособились работать вот утром, где-то часов с 6 до 9 утра. Течение относительно слабое, иногда ночью. И Вечером, теж після 7-8 вечора. То спочатку ми в основному работали днем, потім поняли, що це просто ми убиваем воздух, втратимо сили і дуже тяжело. Хочемо його десь на якомусь майданчику викласти в тому вигляді, як він знаходився під водою, для того, щоб краще уявити. что это было, для чего это было, певную графичную реконструкцию того объекта, с которым столкнулись наши подводные археологи. Когда уникальную находку не только для Украины и Европы, но и для всего мира нашли, мнения историков сразу разделились. Предметом спора стала причина, по которой якоря расположились в одном месте. Так называемая якорная стоянка сегодня большинство мнений историков сводит к оборонительному сооружению, которое перегораживало Днепр. Прецедентов подобных находок в мире нет. В силу того, что эти якоря лежат поперек течения реки, и якоря 18 века. То есть тут как бы мы говорим о том, что это такой цельный комплекс, который, судя по всему, оказался на этом месте единовременно. То есть все эти якоря попали на свои места именно в один какой-то момент. А якоря, которые лежат поперек реки, как раз могут говорить о заграждении. Це система захисту флотилії від брандерів, тобто від човнів, які могли цю флотилію підпалити, і так, щоб вона збереглася під водою, її не розібрали. Так, таких випадків навіть я чесно кажучи і не пригадаю в історії. Тобто, цей об'єкт цікавий надзвичайно тим, що він додає ще наш, нам інформацію про діяльність Дніпровської флотилії Запорозької корабельні в період 1735 39 років. Уже сьогодні часті карі отправили в реставраційний ангар. Завтра експедиція планує достать со дна остальную часть.